Уроки по выживанию от Парвиза, часть первая. Представим ситуацию. Вы проснулись в лесу, и в руках у вас только грабли. Но вам нужно разжечь костер. И сейчас я покажу, как это сделать. А как разжечь? Так, мы нашли картонку. Вот. Сухие дрова, бревна. Нам нужно как-то добыть огонь. Дай зажигалку. Представим, что у вас нету никаких подручных средств. Сейчас я возьму просто камни и буду бить друг об друга, чтобы добыть искру. С помощью камней и искр мы добились огня. И теперь, вуаля, самое главное – это поддувать. Ай, бля. Итак, дамы и господа, сейчас я вам показал, как разжечь костер. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. А второе выживание выложу завтра.